For the greater good, let's continue search something for coding in Roblox dudes. This is Comrade Atomny in the Roblox Sandbox platform or game. Ну что, товарищи, ради высшего блага, с вами товарищи Атомные, ребята, и платформа Roblox. Давайте-ка посмотрим, что есть здесь по программированию, по запускам. Да? Мы прошли World... ну вот эту игрушку по программированию, она достаточно коротенькая, не развивается дальше. So we have programmed that game that was not really long, so there is something else need to do. I've tried few games, я пытался несколько игр поиграть, but they was not that actually programming. Но на самом деле они не были связаны с программированием, like this Hack Simulator or PHP Coding Simulator. You just type there different letters and press the buttons and the code is automatically written and it is stupid as hell. В общем-то, в этих игрушках типа как бы код должен писаться, но на деле ты просто бьешь по клавишам, там клацаешь по каким-то кнопочкам, ну, знаете, как кликеры, да, и код автоматически пишется, а сам код там абсолютно глупый, там типа ты пишешь сервер, а у тебя код что-то переменная А равно 2, переменная Б равно 7, 2 плюс 7 равно С, вот в таком духе. Вот это блочное программирование, Lua Block Programming, тоже было интересно, но оно не работает. То есть там буквально 2 блока и ничего толком сделать невозможно. There was this Lua Block Programming place, and it actually awful because it has even lesser opportunities than shown here. So that's not complete, that's just like, you know, a demo or prototype, something like that. Поэтому что-то типа демо, что-то типа прототипа. Let's go to scripting. Перейдем к скрипту. So this was like scripting fighty battles. I hope that was some fight. Вот здесь я рассчитывал, что мы будем писать скрипты и как бы сражаться друг с другом скриптами. Но на самом деле это просто место, где можно запустить разные скрипты и посмотреть, как они работают. But actually, this is not the battlegrounds. This is more like place where you can launch already written scripts and check how they work. You cannot actually write your own script, so that is not a battle at all. Поэтому это совсем не это самое, никакой не бой. Let's go to scripting school. Перейдем сейчас к скриптовой школе. And actually there is one more that I can show. И еще могу вам показать еще одну интересную штуку, которая может быть интересна. So there is like Lua learning that interface. Вот у нас еще есть Lua обучение. Let's start this. Давайте-ка начнем ее. I'm trying this with you. Я вместе с вами ее пробую. И на самом деле, если вы знаете какие-то образовательные плейсы или игры на платформе, то было бы интересно, ну, Roblox, чтобы вы написали, показали. So if somebody finds or knows some other educational or programming coding games on Roblox, coding places or educational places, write down in the comments. I'm really interested in that. Okay, there's some puzzles, tutorials. Так, это у нас какие-то обучения. How to chat control door. Let's check the GUI button. Beginning, это у нас начало. Lessons, уроки, chapter 1, print hello world. Привет, мир. So that's the editor, это у нас редактор. What we need to do, что нам нужно делать? Output. Ага, это у нас выводы, ввод рассказывается. Instruction. The first thing that new programmers always do is print message hello world. Type a print statement to output hello world. Tip, you can do a single quote, for example, hello world. Show hint. Показать подсказку. В общем-то, нам нужно написать вот это сообщение. Let's copy this. I will not write down. Я не буду писать. And here we go. Hello, communist world. Привет, коммунистический мир. Here we go. Вот так вот. Run. Запускаем. Did not print hello world. Не написала.
Окей, okay, Retry, попробуем еще of course, because just hello world, потому что здесь просто привет мир. So that's an educational environment like that. То есть у нас есть вот такое образовательное окружение. Success, you got it right. Отлично, поняли все правильно. Print statements, выводим сообщение. That's the basics for coding, I guess. То есть это у нас начало программирования. What is programming language? I will explain the basics for those who are interested in that. То есть я буду сейчас объяснять некоторые основы, да, в программировании, чтобы было интересно как бы вам и полезно тем, кто не знает, что такое программирование. То есть программирование — это фактически язык или командование компьютером. Вот как вы можете сказать вашим подчиненным или друзьям, да, или там одноклассникам, например, нарисуй красный квадрат, да. Ну, он рисует красный квадрат. Точно так же и к компьютеру ты говоришь, нарисуй красный квадрат. Только в отличие от ваших друзей и одноклассников, компьютер тупой. И если ты говоришь кому-то, человеку, нарисуй красный квадрат, он берет листик, он сам выбирает, где будет этот красный квадрат расположен. Нарисует его тем размером, который хочет. То есть один нарисует 2 сантиметра размером, другой 3 сантиметра, третий 5 сантиметров. Да? Кто-то по центру, кто-то слева, кто-то справа, кто-то сверху, кто-то снизу. А компьютер нет, компьютеру все указывай, какого цвета красного, где он будет располагаться, какого он размера, все надо четко вот в деталях прописать, не просто нарисуй красный квадрат, а нарисуй красный квадрат размером 2, толщиной линии 3, с этим самым, начиная с верхнего правого угла, вот только вот так вот полностью описав эту команду, только тогда компьютер выполнит это все. И все это надо делать на английском языке. Кроме того, чтобы вас запутать, чтобы усложнить вот это все делать, а программисты любят усложнять простые вещи, чтобы не казалось жизнь малина и легко, вот, здесь используются очень странные вот эти значки между разными сообщениями и прочими всеми. Поначалу оно будет непривычно, но потом уже привыкнете, как это все делается. Да? То есть у нас обычно идет вот команда, а в кавычках у нас идут параметры этой команды. Ну, например, рисуй, да, а тут уже в кавычках мы пишем квадрат такого-то размера, такого-то цвета, там-то расположен. Понятно? Вот таким образом. То есть это то, что параметры, какие в команду передаются. If we're speaking the simplest way the possible, the programming or coding is basically talking to computer, like you talk to your classroom mates or your friends. For example, write down the red square, and your friend will take the red paper, he will write the red square, one friend would write a red square 2 centimeters long, other 4 centimeters long, they would write somebody in center, somebody up, somebody at the left, so they randomly select that. But computer is stupid, and you need, in order him to execute the order, to say exactly that print red square, side 3, position left corner, etc., etc., etc. If you do not explain all of that, he would not execute the command. And yeah, the punctuation here is weird, that's just to frustrate you. Basically, the blue one is the commands, and something in parentheses in scopes is actually the parameters that you, for example, print, and then you print the message, like you can add, write down and add some numbers, like that. Okay, print, давайте-ка напишем. Instructions, что у нас за инструкции? Tower out, multiple print statements and multiple syntaxes. Ага, нам надо попробовать разные синтаксисы. We can basically copy this, можем вот это скопировать. So that's definitely wrong. Вот это неправильно. Those two would work. Вот эти два сработают. That's good. Хорошо. Sometimes we want to include a little note or reminder in our program. In code, this little note is called comment. To leave one, just type a double dash and write your note. This is the comment. It is not executed by the computer. It is just for your sake only. So comments are used in only to explain what your code is doing here. That's a very good thing, especially in the beginning, because when you're returning back to your program and you forget what you have done there, it would be messed up to start understanding once again what you're doing. And if you were commented that nicely, you will much faster understand where is everything and how it works.
So that should be. And the other usage of this is to comment down the code that you actually don't want to execute. For example, here we have written a bad word, and we will comment that not to show. So now this code would not execute, and it would be not printed. So this is used to temporarily turn off the code, to check how the program runs, and also to save the code that you want to fix to use later, but not using here. То есть зачем нам комментарий? Очень правильное здесь обучение идет. У нас следующее, что мы изучаем, это как оставлять комментарии в коде. Вот такие две черточки, и мы пишем комментарии. Зачем он нам нужен, этот комментарий, да? А комментарий нам нужен для того, чтобы code in terminal like that. Код для того, ну, комментарии нужны для того, чтобы оставлять себе записки, подсказки не только себе, а и другим людям, с которыми вы будете работать в команде. Это очень важно. И для себя в будущем, потому что код вот этот, да, который называется эти самые комментарии, он не исполняется программой, он служит вот именно для людей. И с помощью этого кода вы можете объяснять, например, что делает та или иная часть программы, куда она, с чем она работает, какие файлы там открывает, где вам что смотреть. Это очень помогает, если вы возвращаетесь к проекту через много времени, например, через год, через два, какой-то через 10. И вы можете тогда понять с хорошими комментариями, вы можете понять, ага, где начало программы, куда оно идет, к чему отсылается, как тот или иной алгоритм работает и что вы, собственно, хотели этим алгоритмом сделать. Если вы не пишете это, то на больших проектах у вас могут быть проблемы, что вы возвращаетесь через время, смотрите на свой проект, и потом, твою мать, а что это было здесь написано? Вот непонятно вообще. И это будет очень полезно, для, если вы работаете в команде. То есть рано или поздно проекты становятся настолько большими, что самому его не потянуть. И если вы приучены к хорошему комментированию, то вы можете разъяснять код таким образом, что другие программисты будут открывать ваш код, читать и прекрасно понимать, что там делается и как. И у вас будет хорошая, быстрая командная работа, вместо того, чтобы по 10 раз переспрашивать одно и то же, что это там работает, а что это здесь работает. Поэтому это важно. Ну и еще одна способность, для чего используется комментарий, это для того, чтобы временно или на постоянно отключать строки кода. Вот, например, здесь я плохое слово написал, да? Я вот так вот раз и закомментировал. Все, эта часть кода уже не будет исполняться. Такое нужно для отладки, то есть мы отключаем часть программы, смотрим, как она работает. Ага, если там обнаружился глюк, мы снова и мы исправляем. Если не обнаружился глюк, подключаем эту строку, выключаем какую-то другую. Или если код в этой программе уже не используется, он не нужен, но нужно его сохранить, чтобы потом где-то в другом месте использовать. То вот так вот комментируете, и код не работает. Давайте-ка запускаем. So let's run. Did not print hello world. I believe in you. Ага, нужно написать «Привет, мир». Окей, okay, again, hello world. Снова. Hello world. Вот так, «Привет, мир». Let's do this. Давайте-ка вот это сделаем. So, run, запустили. Did not print. Окей, okay, read, еще раз. So we need to write down only one comment. То есть только один комментарий нам нужно записать. Yeah, outstanding. Отлично, прекрасно. Мы прошли. Окей, okay, what would this code output? Что этот код выдаст? Hello, hello world. Привет, мир. No. Okay, this one. Вот это. Because so what happens? This is two lines of code that are has no space between them. So that would align together. То есть у нас два слова, отделенные запятой, и находятся в кавычках. В кавычках пишется весь текст. То есть нам нужно не просто скобки, а еще и кавычки открыть-закрыть. И это у нас первый текст, а это второй. Хотя у нас здесь вот между ними запятая и как бы пробел, но выводит компьютер только то, что написано внутри кавычек. А внутри кавычек у нас никаких пробелов нет. Поэтому у нас что? Привет, мир. Вот такой в общем стоит. Отправляем. Есть. Which of this is a valid way to write a print message in UL?
Lua. Какой правильный способ у нас вывести сообщение в Lua? Actually, they show all of this. Вообще-то все эти комментарии, ну, таким способом можно выводить. Really, this is also valid way. Это тоже у нас валидный способ. Okay, all of those. Ну, давайте-ка все. Yeah, that's good. True failure isn't falling down. Try again. Давайте-ка еще. Okay, this one. Вот этот. That's correct. Это правильно. What would this code output? Что этот код выведет? It is commented, so it would show nothing. Закомментировано, поэтому ничего не покажет. Which of this is a valid way to write a print message in Lua? Okay, let's use the classics. Ну, давайте-ка классический способ. Try again. What's wrong? А что не так? Print hello world. No, this is wrong. Нет, это неправильно. So, the only way is here. Вот это единственный верный выбор. But it shows wrong. Но оно что-то неправильно показывает. Okay, here is nothing. Тут у нас ничего не будет. Which of this is valid? Так, правильно выводить сообщение. All of this. Ну, вот это все. Yeah, correct. Да, правильно. Okay, something here. Что-то тут у нас неправильно. This is not... Okay, this one, вот это? No, that's wrong. That's wrong because there is no space in the comments. Там неправильный ответ был выдан. All of those. Все вот это правильно. Success. Так, это у нас успех. Data types. Типы данных идут. Типы данных... То есть... Чтобы быстро освоить эту тему, это у нас тема переменных и типы переменных. Они еще называются по-умному типы данных. Что это такое? Давайте объясним просто, что такое переменная. Переменная – это, другими словами, более простыми, коробочка. Вот у вас есть коробочки, множество для игрушек. Да, в одной солдатике, в другой машинке, в третьей, ну не знаю, цветочки там какие-то, в пятой будет еще что-нибудь, конфетки, например, да, конфетки. И у вас есть целые конфетки, там половинки конфетки, да, там в пятой какой-то записочки или кубики со словами, да, там с буквами. То есть вот это разные полочки. И в каждой полочке у вас подписана эта полочка, то есть как-то называется, да, что в ней лежит. То есть полочка солдатики называется, да, полочка там конфетки называется, полочка называется там кубики с буквами. Таким образом, то есть вот эти коробочки с чем-то, это фактически переменные. То есть в математике они называются переменные. И переменные могут быть разных типов. То есть есть переменные вот коробочки, где ты хранишь целые предметы, такие как солдатики. То есть поломанный солдатик мы выбрасываем, мы не можем хранить поломанный солдатик. Такие правила, да. А вот конфетку, половину конфетки мы можем хранить, да. И, соответственно, конфетки — это у нас тип float, то есть с плавающей запятой. Значение, ну, там 1,2 конфетки можно записать, 1,5 конфетки, то есть половина, да, 1,5 конфетка, да, или 0,5 конфеток, то есть половина конфетки хранить, да. А в кубиках мы можем, ну, там, где буквы храним, да, то это, соответственно, буквы, она называется буквенная переменная, да, там, char, например. Если у нас целые слова идут, то это уже переменная называется... String, строка, по-русски, если так переводить. We are speaking about data types, and actually data types connected with variables. The simplest way to understand what variable is actually to imagine variable as the box with a written name on it. And, for example, box with the toy soldiers, box with the cars, small machines, box with the candies, box with the, you know, letters, box with the documents, etc., etc. And there is different types of those boxes. For example, in numeric boxes with the integer, type you can store only
full non-broken things. For example, toy soldiers. They could be not broken. So whether you have one toy soldier or you don't have toy soldier, if you have broken toy soldier, that doesn't count at all. So you have like five toy soldiers, three toy soldiers. The variable like candy, you know, the candy box, can actually, you can store there one candy, half candy, one and half candy, etc. So that means the float type of the variables. And there is other variables like the char variables, where you store different letters, and string variable, where you store different documents and text. And like boolean, that's the coin, basically true false statements. Здесь у нас показаны несколько типов переменных. В Lua есть номерные переменные, то есть это у нас число каких-то солдатиков, вот, да, и прочее, прочее. Есть переменные правда-ложь, ну это фактически монетка, то есть вы подбросите монетку, орел-решка, да, то есть она только два значения может иметь. Истина-ложь, ну орел-решка, вот так вот. String — это строка у нас, переменная типа строка, где мы можем хранить какие-то сообщения, да. Типа, окей, nil type. Нулевой тип means nothing or empty. It's like a bag with nothing inside. То есть это нулевой тип, это типа пустой переменная, в которой ничего нет. Вот, как-то так. Инструкции. Type a print statement for each data type in the order number, boolean, nil. Show hint. Показать подсказки. Okay, let's check. Now we will type all those variables. Так, сейчас мы напишем все эти переменные. So actually, is that really how that should work? Оно так и должно работать. That's not the variables, that's just different types of parameters. То есть это у нас разные типы параметров. Okay, let's run, ну запустим. Next, следующее. Identify a type, определи тип. In this lesson we'll learn how to identify the data type of any Lua item using the type function. Так, сейчас у нас будет функция тип. Использовано для определения типа переменных. I don't understand why they used variables. They just used types of data instead of variables. That's more hard to understand for the beginners, as my point of view. But basically the principle is the same. Не совсем понятно, почему они не показали именно переменные, а начали сразу типы данных указывать, да? Но это одно и то же, просто, блин, так как они сделали, сложнее, чем с переменными. In this lesson we'll learn how to identify the data type. То есть у нас сейчас будет специальная команда, которую мы пишем и узнаем, какого типа у нас информация, какого типа переменную мы используем. То есть, что в коробочке хранится, мы можем узнавать целые вещи или не целые, или вообще там буквы хранятся какие-то. Таким образом это делается. Printing the type. To output the data type of any item in Lua, just use the type function inside a print statement. If we want to find the data type of the number one, we would do the following. Print type one, then our code would output the correct data type number. Instructions: create two print statements. First check the type of any string value, then check the type of the boolean value. То есть нам нужно будет сейчас проверить два типа переменных, и вот тут вот немного вам сложно будет. So that's a hard course thing. So actually this is the one command. То есть на самом деле это у нас одна команда. So we have the command type. У нас есть команда тип. And here we will write the string. Ну, напишем на какую строку. Hello, приветик. Dude. Привет, чувак. This command actually checks what's inside. So it checks and says, okay, that's a string. If we will set here a number, like here, it would say, okay, so I've checked, this is a number type. This is what the type command does.
But if we do it just like that, without this code, that would mean that it would show nothing, because we did not order anything to show on the screen. Смотрите, у нас есть команда тип, она указывает вот в скобках, что у нас находится. Вот мы написали текст, это у нас она тип текст назовет. Да? Если мы напишем еще, например, type, нет, не date time, а если мы напишем type, ну, например, единичка, вот что это у нас, типа, она укажет, что это номер. Но, смотрите, вот сейчас мы запускаем, и нам ничего не пишется, потому что мы просто узнали тип, но мы не приказали напечатать это. И теперь, чтобы напечатать, мы пишем print, но что такое переменные, мы еще не знаем, как правильно использовать. И смотрите, вот у нас одна команда, да, и мы можем вот таким образом, копируя, давайте-ка попробуем скопировать. Вот, выделил. Ctrl-C. Вот эту команду вставить внутри в скобках вот этой команды. Тогда получается, вот эта команда напечатает то, что проверила вот эта команда. Надеюсь, понятно. So, in this case, we are nesting one command inside the other one. So, we nesting the type command that checks the type of information inside it. And then we are printing that. That's the hard concept for the beginners. Ну, я бы сказал, для новичков это, конечно, сложный концепт. Стоило бы как-то проще это сделать, с моей точки зрения. So that needs to be made simpler. Let's copy this. Давайте-ка копируем вот это. Print, печатаем. Here we go. Вот так вот. Now that would be proper. Так, теперь все у нас должно быть так, как должно. Окей, run, запускаем. So, string number, вот у нас строка. Did not print a type boolean second. Ага, а у нас нужно здесь boolean, то есть это истина, ложь. Выставить. Окей, let's set true. Давайте-ка вот так, истина, run. So, yeah, that's the correct way. Все правильно сделали. Storing data, хранить информацию. So, now they're presenting those boxes, the variables. But it is better to start that at the beginning. Понимаете, лучше, конечно, в начале. Вот сейчас они нас знакомят с переменными, что это коробочки, в которых хранится информация. Но это надо было сначала делать. Так они неудобно это объяснили. Оно было более запутаннее, чем сложнее, чем обычно. A variable is like a box that holds, a value of any data type. You can give the box a label like age or name and then put something in it. Good explanation. The explanation courses or games does not explain this as simple as here. That's a good explanation and example. Learn on, you can look in the box and see what inside or change what's inside. Смотрите, вот здесь отлично рассказывается именно так, как я и объяснял вам, что такое переменная. Что да, это коробочка с надписью, что вы, и вы можете открыть эту коробочку и посмотреть, что внутри. Да? Отличное объяснение, потому что в большинстве курсов, которые я встречал, и даже игр, объяснение переменных посредственное, в лучшем случае, а так даже плохое. Вот здесь же единственное, я считаю, вот это надо было раньше делать, чем то, что они показали. Creating variable, создавать переменную. We can create a new variable and assign its value with the following syntax. То есть мы можем создавать новые переменные и присваивать им значение вот так вот. Local username boat boomer. Local. You need to local. That's so there is two types of variables: local and global. In order to understand what that means, so you have like the types of data that you store inside the variable, like numbers or strings or boolean or what else? Okay, that's enough. But you actually can also set how visible, who can see those variables. So that could be seen locally in one part of code or globally in all of the code. That's important issue in order to control memory, because if you set all the variables global, that means in any time your game running, it would use all those variables. And you created, for example, 10,000 variables,
And all those tens and that variables would take up your memory and your game would lag and be slow. So you need to use globally only those variables that you really need and no other way. For example, 100 variables. And the other like 10,000 or 100,000 variables would be local. That's the general rule. То есть мы уже узнали, что переменные могут хранить числа, да, как целые числа, так и числа с запятой. Мы можем хранить тексты, там, буквы, можем хранить еще вот, монетки «Орел-решка». Да? И есть еще у переменных такое значение «локальное» и «глобальное». Что это означает? То есть это мы делаем коробочку доступной локально только одной части кода. То есть, скажем, ну, мы делаем коробочку доступной в нашей комнате. То есть в нашей комнате все, кто могут открыть эту коробочку, посмотреть, да, что там находится. Мы можем сделать, написать глобальное переменное, да, и тогда она будет доступна всем. То есть это фактически мы берем коробочку и выносим из комнаты, ну, в зал, и даже не в зал, а на улицу. Вот мы вынесли солдатиков на улицу, они доступны всем. Теперь каждый может подойти, открыть эту коробочку, взять и поиграть со своими солдатиками. Понятно? То есть все могут прийти. А если оно у вас дома стоит, да, и в вашей комнате, то взять этих солдатиков можете только, ну, тех, кто у вас в комнате, да. То есть не все дети во дворе, да, а только вы. Вот это получается, кому доступна вот эта переменная, то есть где вы ее расположили. Жили у себя в комнате, то есть где-то в какой-то небольшой части кода, или вы это сделали вообще для всех. Зачем это делается? Дело в том, что чем больше у вас переменных, то есть можно писать везде глобально, да, и вот вы создали, например, 10 тысяч коробочек, в которых храните разные конфетки, да, и делаете их глобальными. Чем больше переменных используется программой, чем больше игрой вашей, да, тем медленнее она работает. Поэтому лучше всего использовать глобально только самые необходимые переменные, то есть без которых нельзя обойтись. Ну, например, если у вас там есть счет в банке, да, и вы бегаете, вот это, скажем, глобально, эта переменная вам нужна будет, да. А вот, допустим, на конкретном уровне, сколько противников у вас стоит, вам это не надо в глобальную засовывать, вам это надо в переменную для этого уровня засунуть. Потому что если у вас будет в глобальном, у вас там 100 уровней, и на каждый уровень сколько противников в каждом уровне, и по типам, там противник, допустим, с пулеметом, противник с автоматом 10 штук, да, противник с ножом 5 штук, да, и это по типам переменных, у вас будет куча переменных, которые не используются, загромождают память, понимаете? Поэтому их нужно создавать локально, то есть вот для уровня только те переменные, которые нужны, то есть какие типы противников, что они делают, какая местность, да, что она делает. А глобальные перемены — это вот такие: сколько здоровья у персонажа, какого он уровня, сколько денег на счету, да, какие вещи в инвентаре, потому что это везде используется. Надеюсь, понятен концепт. The good visual in the games or between local and global variables usage is actually if you are showing, for example, when you're creating level, you have some amount of NPCs on that level. For example, 10 bots with machine guns, two the amount of enemies here, two with machetes, three with the axes. If you do that globally for all the levels, like you had 100 levels and for three variables for each enemies that you have on those levels, so you have like 300 variables globally. That you don't need to do. You need those local variables only for when the level that you use loaded. So if you're loading one level, you're using not 300 all of the variables, but you use only three variables about which types of the enemies and how many of them on the level. But such variables and such parameters like main hero health, its level, its experience, his money, inventory, the things that he had, those should be global. I hope you explained that. Useful. Here we have a variable called username that holds the string bot bomber. In the programming, the equal sign is called the assignment operator because it's used to assign the value of bot bomber to the user variable name. Note that you should always use the keyword local before giving your new variable a name. We'll go over the reason for that later. For now, just know that it's a part of the syntax.
Тут вот говорится, что лучше всего в начале, пока вы не понимаете, когда, какие использовать глобальные или локальные переменные, да, то есть коробочку располагать у себя дома или выносить на улицу, пишите всегда локально, да, потом объяснится, как это используется. И здесь у нас рассказывают про вот этот знак равно, это у нас знак присваивания. То есть мы фактически что делаем, когда мы пишем вот этот знак равно, это мы, вот, например, слово, это самое, бомбардировщик корабля, ложим внутрь коробочка имя персонажа, да, подписано имя пользователя таким образом. То есть это фактически мы указываем, что вот в этой коробочке с вот таким названием находится, что там хранится, вот такое слово. Понятно? Надеюсь, объясним. Useful variables — полезные переменные. Another reason they are called variables is because they can vary or be changed. Imagine you want to reassign a big number to an even larger number. You can do that using the equal signs. When you print the variable again, you'll see that a new number has changed. Ну, смотрите, здесь у нас, как используется вот это присвоение. Вот у нас мы объявили переменную или создали коробочку с названием «большое число». Записали туда вот это число. Потом мы взяли вот эту коробочку, снова «большое число», и туда другое число поместили. Ну, допустим, у нас тут было да, количество гвоздей в коробочке. Большой такой ящичек, да, большая коробка. 95672 гвоздя. Теперь мы досыпали туда гвоздей, теперь 100 500 гвоздей. То есть мы присвоили новое значение. И когда выводит, вот у нас пишется вот это большое число. Если мы вот напишем вот здесь вот число, вот после вот этого, да, он нам выведет 95 672. Но если мы пишем печатать число после того, как изменили переменную, то, соответственно, выдаст 100 500. Надеюсь, это понятно. So here it's shown how we change the variable. If we put print right after this, the first line, the output would be 95,672. But if we printing after we have changed the variable big number, that would give output 105,500. Checking variable types. Проверяем типы переменных. You can check the type of any variable value using the type of function from the last lesson. Local username bots print type username output string. То есть вот, собственно, с помощью команды тип мы узнаем, какая переменная, какой тип переменной у нас находится. Это потом дальше понадобится. Ну, здесь они объясняют это в основах, но на самом деле для основ это не так уж нужно. Ну, ладно. Create one variable for each of the following types. A number, string, boolean, reassign the string variable to a new value. В общем, у нас здесь задача создать переменные всех типов, число, строка, логическая, ну, монетка фактически, да, нет, и изменить их значение. Это мы уже сделаем в следующий раз. So we will do that next time. Now live long and prosper until the next episode. Живем, процветаем и только так побеждаем.